Привет всем! В этом видео я хочу рассказать, как в нашей семье мы много лет уже используем при лечении кашля луковую шелуху и лук. Вот первый рецепт для лечения луковой шелухой. Сами отвары и настои луковой шелухи применяются как отхаркивающее, слабительное, мочегонное, желчегонное, спазмолитическое, витаминное, противомикробное, сосудорасширяющее средство. Сегодня я вот в интернете нашла информацию, что еще эту луковую шелуху применяют при кожных заболеваниях, таких, например, как дерматит. При кашле залейте горсть, вот примерно столько я насыпала, здесь вот горсть луковой шелухи 2 стаканами воды. Кипятите минут 10, затем процедите. Можно не процеживать. Пить желательно теплым, по четверти стакана 3 раза в день за 30 минут до еды. Помогает очень хорошо, даже при застарелом кашле. Второй рецепт. Значит, этот рецепт, который не раз спасал, и он такой же простой и эффективный, как и при лечении луковой шелухой. Берется луковица, ну, примерно вот такая луковица. Берется луковица, ее надо очистить, мелко-мелко порезать, затем перемешать с 2-3 чайными ложками сахара. И настаивать, пока лук не пустит сок. Этот сок нужно пить не меньше 2-3 чайных ложек в день до еды, минут за 30, не меньше. В принципе, доз определенных нет, противопоказаний тоже нет, так же, как и при лечении луковой шелухой. Если это не поможет, это лечение не поможет, то повторить. То есть это лук выбрасывается, естественно, и берется новый лук, и делается по новой. Рецепты очень хорошие, проверенные. Не болейте. Всем выздоравливать, кто болеет.